У вашего ребенка осиплый голос, грубо лающий кашель, и звуки напоминают звуки морских котиков, повышенная температура тела, боли в горле. У вашего ребенка может быть ларинготрахеит. Заметили эти симптомы? Срочно обратитесь к врачу. А пока, до осмотра доктора, вы можете помочь своему малышу вот такими средствами. Увлажнение воздуха в комнате, обильное питье, жаропонижающее на основе ибупрофена или парацетамола. Детям постарше вы можете дать леденцы для горла, которые будут увеличивать слюноотделение и увлажнять слизистую. Обычно педиатры при ларинготрахеите назначают препараты на основе будесонида. Несмотря на то, что инфекция вирусная, противовирусные препараты не назначаются в силу отсутствия данных об их эффективности и безопасности. Антибиотики назначаются крайне редко, только при осложнениях.